Это наш отель. Заходим в него по карточке. Здесь карточку тоже прикладываем, чтобы свет заработался. Смотрите, номерочек небольшой. То есть зеркальце есть, телевизор, пару полочек, шкафчик, холодильник. Хотя на ресепшене сказали, что холодильника нет. Водичка, чай, то есть все по классике. Сидячее место, кровать. Розетки здесь не наши. Розеточки вот такие. Климат-система. И получается ванная комната. Ну, небольшая тоже. Раковинка, туалет, душевая. То есть все по минимуму. Но вроде чистенько. Даже не доели. Порции большие, вкусные. Помаши ручкой. Он сыт. С ребенком на спине. And once again, you can see the tallest animal on the road on your left-hand side, the South African giraffe. And also, if you look on your right-hand side, we have the zebra, and they can run up to approximately 60 to 70 kilometers per hour. For us, it's 130 to 180, so imagine how fast they can bite. Also, they run as the fastest swimmers. They can swim 30 kilometers per hour. Он там спрятался. But I will move the car to the other side so that you can see them. Also, you can see the female black buck on your right hand side with the light brown body. And there is one more species of deer with the dark brown body, that's called sambar deer. Also, that's the Asian deer.
Something like that. Probably saw some sort of viper. Huh? What are you looking on site? Oh, it's That bigger. one's big. But it was also a viper, type of viper. Big. Птички. Здесь очень красивый фазан. Это павлин. А, ну или павлин, ладно. И попугай. Пиратский попугай. Наверное, все разговаривают. خلال القمة لسبيل الراحة خلال النهار. The cemetery for aquatics is another northern 2020 года внутри, правда, как будто там, не знаю, 2000 года, все очень простое, базовая комплектация, но главное в автомате с кондером. И смотрите, у всех остальных, в принципе, машины-то как у нас, по сути, такие же. Нет, что на каждом углу там Lamborghini, Ferrari и так далее. Смотрите, Global Village ярмарка. Это пока что вход только. Тут на много-много часов ходьбы пешеходной. Вау. Лёш, ну как тебе? Вкусненько поели, много погуляли. 30 тысяч шагов. При том, что на машине, по идее. На машине, да. Буду нести, ты будешь снимать. Везде уже в аквапарке прокатились по всем аттракционам. Очень круто. Нам Через понравилось. полчаса закрывается, поэтому мы сейчас еще попробуем прокатиться. Если там нет прям огромнейших очередей. Вот. Потому что мы когда с утра приехали, прям было отлично. Вообще никого не было. Мы просто подбегали, скатывали, все. А сейчас приходишь, минут 20, 30, 40 можешь постоять. Пойдем еще Вот, там сейчас покажем. посмотрим. Мне уже страшно. А. Супер! Кайф! Ой, там как? Солнышко. Они с оранжевыми. Смотрите, это большой аттракцион был. Там прям много-много. И здесь снизу мы видим бассейн. Сейчас полетит, подожди. Человек полетит. Я тоже так скатилась. Офигенно. Под водой у нас акулы, скаты, рыбки всякие разноцветные. Очень красиво. Вот они, вот они, вот они.
А там акули. Не знаю. Смотри, они куда поплыли. О, нормально. Погнали. До блеска, я на царе прокатилась, офигенно. Блин, аккуратно. Поднимаем жопку. Это самая классная горка, вообще супер. Хочу еще. Вдалеке бассейн с акулами, где можно погружаться с дайверами, дайвингом заниматься.
такая вот красотища на самом верху горки. Мы на всех горках покатались. Там вот вдалеке парус виднеется. Все горки классные. Просто не по разу прокатились. Котик. Пошли кататься. Мы здесь не будем. Какой жилетик. А? Просто можно ручки расслабить. Батарейчик садись. А чё вы чуть мимо этого не прошли? Такой росписи горячий, да? О, это просто джакузи. Сегодня у нас к посещению Motion Gate Park Дубая. Долго сюда добирались. Так что сейчас зайдем, посмотрим, что на открытом воздухе. Такие бананы, мороженое. Приветики. Он вроде начинается нормально как-то, да? Типа, вот этот момент. Вот типа нормально, а потом такой типа, давай. Лайк кота. Лайт. Она маленькая. Справа. Я не вижу луча. Желтый, когда ты нажимаешь. Желтый, у тебя справа желтый, у меня зеленый. Вот сейчас нажимай по правой стороне, наведи. Вот желтый, видишь? Вот стреляй, стреляй.
херня. Вот, стреляй. Стреляй по краю. У вас еще большой экран будет. Погнали! Ой, здесь очки есть. У меня больше в 2 раза очков. Ну, антуражно сделано, да? Ой, в отеле, когда битва была у них. Бей, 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 бей. А где мой? А где мой прицел? У меня вообще что-то не высветился. А что с ним? Не знаю. Их что, блядь, спилили? А, все. Смотри. У меня 379. Вишка, Вишка. Сейчас взлетим. Просто взлетим не по-детски. Спину она низкая. Она к паре что, да? Она Париж чем-то, да? Вот зашли в новый павильончик, посмотреть, как все мультипликации, мультяшки из разных мультиков собраны в одном месте. Ну и плюс комнаты. Кунг-фу панда, Мадагаскар, как приручить дракона и Шрек получается. Сейчас по очереди пройдем их. Ну чё? Здесь такое антуражное место. Как приручить дракона. То есть все по мультику сделано. Сейчас тут покатаемся, немножечко посмотрим, что кого. Смотрите, какая детализированная огромная фигура. Просто гигантский. Каждый волосок прям видно. Типа как застраивался.
смотри, реагирует. Да? Иди понажимай. Айрин. Что, реагирует? О, смотри. Что, огромная проекция или что? I manage global logistics at DP World here in Dubai, home to one of the world's busiest airports and Прикольно. the most used Он seaport показывает, in где the Gulf. Алжир, да? Our networks connect friends, families, and businesses more than ever before. We can share what we create and what we need with people on the other side of time. Ну, я так понимаю, да? То есть их планы. How about that for harmony? Hakim, what's our score now? How can we make it better? Мы в павильоне Финляндии. Смотрите, выращивают растения. Зелень продемонстрирована здесь. Правда, все на английском, поэтому особо ничего не понимаем. Ну, хотя бы визуально можно все посмотреть, более-менее понять. Да. Вон шины, смотри, производят они тоже. Олени. Это все. Как грустно. Идем по Терри. По возобновляемой энергии. Сейчас посмотрим, что внутри у них будет. Смотри. Говорят, что весь этот центр, все это огромное пространство работает только за счет возобновляемой энергии солнечных батарей. Прям для нас больше. Hello. Что он делает? Что, сломано, смотри? Сломано. Смотрите, какая игра в шарик. Это нужно толпой играть, правильно, а? А что, какой-то приз будет, когда попадет туда шарик? О, еще конфеты раздадут, да? Нет? Пойдешь в лабиринт? Пойдешь в лабиринт? В лабиринт. В лабиринт пойдешь? Ух ты! Тут же ничего нету. Круто. Крут. Крис! Смотри.
такой шикарный аппарат отключили, а? Такой шикарный аппарат отключили, да, пейнтбол? Можно будет поиграть. Ну как тебе в Терри? Непонятно. Да, непонятно пока что. Ой, смотри, эти плавают как будто, да? Или это настоящие плавают? Это настоящий? Видишь? Наверное, Выглядит как настоящие. А? Как в океане. Еще там рыбки, смотри. А? Во. Окей. Иришка. Что такое? Что такое? Что-то должно происходить? Или? Просто мультик. Все, потом наверх пойдем. Ну пошли. Здесь везде просто задается вопрос, и ты на него отвечаешь. Так, а что у нас здесь еще есть? Непонятно, пока непонятно. Это тоже мусор, который на дне океана находит, да? Игрушки. Типа вот, да, смотри. Вон, типа снизу мусор всякий, сверху мусор всякий.